Привет! Вы на канале Бауэко. Сегодня мы проведем небольшой мастер-класс по укладке камня, который называется Гранд Каньон. Этот камень имитирует колотый камень, имеет вот такую фактуру. Камень с неровными краями. Изготавливается он на основе бетона, может применяться как внутри, так и снаружи помещения. Этот камень можно встретить на цоколе здания, оформляют им фасады, заборы. Внутри помещения можно увидеть камины, оформленные этим камнем. На нашей стене, которая будет являться витриной, мы будем выклеивать 3 цвета этого камня. Прежде чем монтировать такой камень на стену, нужно сделать предварительно раскладку. Здесь есть несколько особенностей. Коллекция этого камня содержит очень много элементов разных по форме, по размеру и по фактуре. Сначала выклеиваются самые крупные детали. Вот как вы видите, здесь у нас на полу разложены несколько вариантов крупных деталей, а пустоты между ними, которые образуются при монтаже, заполняются более маленькими деталями. Например, вот такой камень небольшого размера. Для монтажа камня используем клей на цементной основе класс клея C1T. Здесь нужен тексотропный клей для того, чтобы камень не оползал при монтаже, и пока клей свежий, чтобы камень держался. Если вы применяете этот камень на улице, например, на цоколе здания, то тогда клей нужно наносить методом двойного нанесения. Наносится на основание под гребенку и на камень под гребенку и приклеивается к основанию. Мы здесь наносим только на камень, потому что мы здесь применяем внутри помещения, здесь нет у нас перепадов температурных, и поэтому достаточно того, чтобы нанести просто на сам камень клей, и он очень хорошо держится. Вот вчера мы этот камень приклеили. Клей уже набрал прочность, камень держится хорошо. Основная масса камня уже выклеена. Вот сейчас можно показать, как идет заполнение больших швов между крупными камнями. Вот такие пространства забиваются все маленькими элементами. Можно камень ломать на небольшие части того размера, который необходим, и вклеивать. После укладки камня нужно сделать расшивку швов. Заполняем швы специальными крупнозернистыми цветными растворами, предназначенными для широких швов. Этот материал может применяться внутри и снаружи помещения. Как выбрать и как работать с расшивкой, смотрите подробную видеоинструкцию у нас на канале. Ссылка в описании под видео. Для того, чтобы подчеркнуть фактуру Гранд Каньона, швы должны быть утоплены относительно плоскости камня. Вот так после расшивки швов камень будет смотреться в массе.